Идет антитеррористическая операция, сегодня второй день активных действий. Не добавлю никаких дополнительных информаций, скажу лишь, что вопрос контроля Красного Лимана, который является одним из ключевых пунктов укрепленного террористами Славянска, этот вопрос на сегодняшний момент решен. Турчинов соответщем принял решение о назначении главы администрации краснолиманского района это известный боевой офицер который в этой ситуации обеспечит порядок и э, даст возможность жителям красного лимана жить той жизнью которой они привыкли обычной жизнью мирного мирного района и э, с тем, чтобы военные и силы спецоперации антитеррористической, которые там есть сейчас, могли заниматься дальше своей работой, а этот район жить нормальным образом. Что касается Славянска, то здесь, как мы уже говорили, речь идет о, о полной, тотальной блокировке любых путей выхода и входа из города. Хочу вот вам сказать, вспомнил сейчас, что о, вчера, чтобы никто ничего не говорил, перед тем, как, это, как о, начинать операцию в Красном Лимане, специальными э, пушками, специальными снарядами, разбрасывающими листовки, были разбросаны вот эти листовки, предупреждающие жителей Красного Лимана о том, что начинается антитеррористическая операция, как нужно действовать, э, что будет, как будут квалифицироваться люди, которые находятся с оружием в руках, как будут квалифицироваться люди, которые хотят выйти. Здесь описан общий порядок. То есть все, кто в Красном Лимане находился, все знали, как действовать. Я сегодня э, Специально интересовался вопросами, как то мирное население, которое там осталось, вообще воспринимает ситуацию с облегчением, сдыхая. Дай бог, чтобы там теперь было тихо и никто не страдал от этих взрывов. Данные по пострадавшим за эти случаи есть с обеих сторон. Эти данные будут оглашать э, все-таки штаб антитеррористической операции. Могу лишь сказать, что на сегодняшний день эти потери незначительны. С нашей стороны. Со стороны террористов, как принято говорить, потери уточняются. Но, насколько я знаю из докладов оперативных, они значительны. Но мы приняли решение, что такие цифры будет оглашать штаб антитеррористической операции. сейчас нормализуется обстановка. Как министерство оценивает, как вы будете заново создавать милицию двух областей? Ну, во-первых, я подчеркну, что далеко не все служащие в Донецкой и Луганской области от нас имеют негативную оценку. Напротив, такая ситуация дает возможность нам увидеть и найти тех людей, которые по-настоящему служат родине, и этих людей достаточно и в Донецкой области, и в Луганской области. В целом в сложных районах будет действовать сводный отряд милиции, где будут работать профессионалы местные Донецкие и люди, которые будут откомандированы из соседних областей. Что касается вот ситуации с Красным Лиманом, о которой я коснулся? то здесь э, будут э, служить и вести работу исключительно жители Донецкой области. Это, мы специально подбирали этот отряд, мы специально подбирали этого руководителя. Это, это жители Донецкой области, более того, это жители этой зоны, этого региона.